Не вітаємо. хуйові цифри. І так. Перша встреча з волком, його страшними історіями. Колись давно мальчика перевели в клас. В п'ятий С. Він завжди ходив в чорних очках. Таких, знаєте, круглих, як у Лєпса і Джона Лєнана. да, Его посадили на... На последнюю парту. Потому что учительницы ненавидели его. Он всегда молчал, когда они задавали вопросы. Он ни с кем не балакал, ни с кем не общался. Он даже никогда не снимал свои очки. И вот однажды на физкультуре ему попали волейбольным мячом в лицо, и очки его разбились и упали на пол. Маленькая девочка пипила на него, чтобы извиниться И знаете что? Очки было Осталось только железные Железные ободки на его ебалу и Так получилось, что девочка упала в оморок Вместе с мячом Когда она падала, мяч упал И покатился куда-то в угол Все были испуганы А потом, когда пришел весь класс провидать девочку Она забылась в угол Закрыла свои ебала руками и начала кричать, нет, нет, я ничего вам не расскажу, блять, про этого мальчика. Она лежала в больнице, а уроки шли, знаете, как всегда, по-обычному. И вот, в один прекрасный день, когда все собирались, уже за до дом после четвертого урока, а цей мальчик сидел за партой. Учительница до него пришла и что-то спросила. Вин, от всех данные ответил. Она пришла до директора. Откуда Вин? Что он поступил в нашу школу? Но никто не знал, что он поступил в их школу. Никаких документов про него не было. Вообще. Вин не ни даны прописаны. Учительница смогла лишь раздобыть в интернете место жительства этого мальчика. И поехала туда, на своей машине. На Ланусе, по-моему. На Матизе, мне кажется. На матісі. Алана це матіс? Сюди вона поїхала на одній із всіх машин шукати мальчика, і адрес якого вона узнала в інтернеті, і приїхала туди, Туда вийшла жінка в заперденому купальнику закритому. Знаете это жирные женщины в закрытых запрыгнутых купальниках на пляже. Вот в таком. Вот сейчас сука вышла и сука в ней была, блядь, палка нахуй или типок по украински, блядь, под рукой правой руки, вот это, блядь, третья нога нахуй ёбана. И она вышла и каже: а да мой сын умер, блядь, год 20 назад, а мне уже 70. Но вы знаете, у него такая тяга к учебе была, что пиздец. Завали ебало, черт. женщина кажет так если он умер как он может учиться в моем классе э, блядь, на следующий день женщина куда дуля туда дым куда дуля туда дым куда дуля туда дым на следующий день женщина сказала эй ты мальчик пойди до меня Или как всегда и проигнорировал но блять Учительница была на из слабых, знаете, на из робких женщин. Перешла до него и начала мерять его пульса. У него оказалось нема пульса. И потом она позвала физрука, блядь, до себя и каже, померяй вместе со мной пульс. Вин, кричит, мальчик каже, нет, у меня нема пульса, не меряй ты мне его. Но оказалось, что он умер 20 лет назад. А мамка у него всегда ходила в закрытом купальнику. Бачите, как все складывается. И знаете, его потом похоронили. Он отбивался, но его похоронили заживо. И когда вы приходите на кладбище и кричите на кладбище мальчик, то он каже вам... Ух ты, я про глаза забыл, да? У него еще глаз не было. И, блядь, если вы его побачите на кладбище, то он вас по-любому не побачит.